Владивосток, 31 августа 2023 года, вечер. Еще утром шел дождик, ну а потом распогодилось. Вот чайки тут разлетались. Фрэнк Синатра звучит. Такой вот последний день, последний вечер лета 2023 года. Разные тут заведения с разной едой. Турнички там. Здесь всякая разная еда. Чифань очень популярная. Народ кушает. Что, тут молодежь школьного возраста тут сидит. Завтра кому-то в школу. 1 сентября. Водная станция ТОВ. Волна плещется. Вау! На водном мотоцикле там кто-то гоняет. Они вот так видят.
кабачки. Там спортивная набережная, стадион «Динамо». Вон там зимой склон покрывается льдом, и можно иногда стать свидетелем тренировок альпинистов. Они вот забираются здесь. А в данный момент вот вода стекает со склона. Плещутся волны. Вот эти вот фонари зимой замерзают и принимают разные такие причудливые фигуры. Ангелов, ну кто что видит. Ой. Тут какие-то военные катера. Китайские туристы появились. Интересно, эта территория будет открыта для горожан? Восток спорт. Там такая мозаика на спортивную тематику. Так, пройдем сюда. Yeah.
здесь находится яхт-клуб «7 футов». Маленькие яхточки, детишки на них занимаются, и большие яхты. Туда дальше не пройти, к сожалению, так как ворота здесь всегда закрыты. Да, вон там ворота, и они закрыты. Оп. Не реви. Красивые здесь яхты стоят. И красивые девчонки ходят. Фотосессии проходят.
Работаем по всей России, на Камчатке работаем, здесь работаем, в Питере работаем. Никаких проблем нет. На этих площадках обычно играют в пляжный волейбол, но что-то сегодня никого нет. И сетки не натянуты. С татуировками на спине. Вот этот дедушка постоянно на велосипеде катается. Яхточки там в море ходят. Thank you.
лавочки тут такие поставили. Вода после дождей стоит. Небо красивое сегодня. Здесь стадион. Проходит тренировка юных футболистов. Люди бегают. Красота. Ох, какое красивое небо!
Тут взрослые мужики, оказывается, футболом занимаются. Yeah.
Игр, в которые играют люди, любовь самая милая и приятная. У нас тут все подряд идет про любовь. И следующая песня называется, значит, то есть подряд песни. Такая любовь, значит, потом Lovely Game, милая, да, любовная игра. Я пройду одна по Москве, деревья нарядятся в летом, город зацени, сердце у меня в груди. Я чувствую, как цепляешься мир.